Почему мы хотим быть как все? Конформизм. Знакомое слово? Не каждый знает его, но каждый сталкивался с этим феноменом. Желая быть принятым в той или иной социальной группе, мы следуем моде, садимся на диеты, слушаем мимолетные музыкальные хиты, посещаем популярные выставки, кафе, кино. Словом, мы делаем все то, что принято в нашем социальном окружении. Почему для нашего мозга «хочу как все» — это достаточный аргумент, в то время как идти наперекор толпе — поведенческая ошибка? Сегодня ты узнаешь, как правильно выбранный цвет кукурузы влияет на жизнь шимпанзе, почему люди любят совершать простые и общепринятые действия, сколько времени нужно нашему мозгу, чтобы отличить личное поведение от поведения других людей, причем тут дофаминовая вечеринка, и почему быть как все – это хорошо. Добро пожаловать в школу юного психолога. А если все с крыши прыгнут, ты тоже прыгнешь? Знакомая фраза. Ее используют, чтобы пристыдить, взять под контроль, в общем, сманипулировать. Для этого нас приводят к общему знаменателю, к поведению группы. Так проявляется конформизм. Конформизм – это изменение поведения или мнения человека в результате реального или воображаемого давления группы. Если три знакомых из класса говорят четвертому, что ему не идут брюки, и он под давлением их мнения перестает носить эти брюки, то такой феномен называется конформизмом. А сам человек в этой ситуации проявляет конформность. Не стоит путать конформизм и конформность. Конформизм – это социальный феномен, а конформность – свойство личности. Простыми словами, конформный человек – это человек, которому свойственно демонстрировать конформизм. Оба определения тесно связаны друг с другом, но мы постараемся их не путать. Иногда конформизм имеет безобидный характер. Например, приходится выслушивать раздраженный возглас родителей, насмешки друзей, но иной раз следование толпе оказывается куда более серьезным. Желанием быть в команде люди оправдывали свое вступление в нацистскую партию. Как все, люди принимают участие в издевательствах, подавлении, высмеивании других. В общем, довольно жутко иногда быть конформистом. Но мы все равно идем в ногу с другими людьми, делаем то, что они нам говорят, даже если это противоречит нашему собственному мнению. Но откуда идут корни конформности? С кого все началось? Как бы странно это ни звучало, проявления конформизма впервые встречаются у животных. Для приматов следование большинству – это процесс обучения. Шимпанзе наблюдает за сородичами и повторяет действия, если увидит, как, скажем, три другие обезьяны делают то же самое. В английском языке есть поговорка, которая хорошо описывает это явление. Monkey see, monkey do. Обезьяна видит, обезьяна делает. В одном эксперименте ученые выдали мартышкам две корзины с кукурузой. В одной была кукуруза, окрашенная в розовый цвет, а в другой – в голубой. Кукуруза одного цвета была вкусной, другую ученые сделали горькой. Спустя месяц мартышки приучились есть кукурузу только вкусного цвета, а кукурузы горького цвета они избегали, даже когда ученые перестали портить ее вкус. Родившиеся в стае малыши и обезьяны-мигранты, это обезьяны, которые пришли из других групп, продолжали пищевую традицию, то есть они выбирали кукурузу того же цвета, что и остальные, хотя она уже была вкусная, что голубая, что розовая, так что половина еды пропадала просто из-за необходимости обезьян быть как все. Если с приматами все относительно понятно, то зачем человеку разумному стадное чувство? Желание быть как все может иметь несколько начал. Во-первых, все мы хотим нравиться определенной группе, потому что в группе безопаснее, теплее, легче добыть еду. Во-вторых, у каждого человека есть такая врожденная потребность, как отождествление себя с другими. И конформизм, как нельзя кстати, удовлетворяет эту потребность. Возникновение стадного инстинкта можно объяснить теорией эволюции. В
течение миллионов лет люди жили в группах. Особям в группе было свойственно некоторое поведение, скажем, носить шкуру мамонта, сидеть в пещере в темное время суток, не есть ягоды с того-то куста. Любой шаг в сторону от поведения толпы карался естественным отбором. Ты либо замерзал, либо был съеден хищником, либо отравлялся. Каждый день поведение каждой особи проверялось естественным отбором, и так подбиралась лучшая из альтернатив стратегия, которая увеличивала шансы на выживание и размножение. Так, если большинство уже протестировало разные варианты решений, то зачем самому их заново перебирать? Гораздо экономичнее просто делать как все. Вот почему есть кукурузу правильного цвета эволюционно важно. Это лучшая стратегия выживания. С точки зрения эволюции быть конформистом – это хорошо. Все хорошее должно определяться и поощряться нашим мозгом. Но правильно ли мы делаем то, что до сих пор следуем эволюционным стратегиям? На то, чтобы обнаружить отличие нашего поведения от поведения большинства, нам требуется 300 миллисекунд. Представьте, меньше секунды нам нужно на то, чтобы понять, что мы действуем не так, как другие. Нейробиологи предположили, что в соглашательстве должно играть роль обучения с подкреплением. Это процесс, когда мы учимся менять поведение в соответствии с обратной связью. Мы сравниваем, получилось у нас хорошо или плохо. Ведь человек довольно быстро учится нажимать или не нажимать на кнопку в зависимости от результата этого действия. Это будет удар током или за это нам дадут приз. Точно так же человек учится быть конформистом. Если мы не соответствуем социальной норме, то получаем отрицательное подкрепление в форме, например, осуждения. Напротив, если мы соответствуем толпе, то получаем одобрение. Важное звено в теории обучения с подкреплением – ошибка предсказания вознаграждения. Это сигнал мозга, который кодирует степень соответствия ожидаемого и получаемого результата каждый раз, когда мы совершаем какое-либо действие. За это отвечают нейроны системы подкрепления, структуры, богатые молекулой счастья, дофамином. Если в результате превзошел ожидание, активность нейронов этой сети увеличится, а если результат окажется хуже, нейроны как бы взгрустнут и их активность упадет. Ученые в своем предположении оказались правы. Когда мнение человека расходится с большинством, мозг генерирует сигнал ошибки. Так что не быть как все – это поведенческая ошибка. Но как тогда работает мозг конформиста? Одно из первых исследований нейробиологии конформности было проведено учеными из Института мозга, познания и поведения Дондерса в Нидерландах. Девушкам-добровольцам предложили оценить привлекательность женских лиц. Затем испытуемым сообщали групповую оценку, то есть мнение большинства, якобы полученное в результате тестирования сотен других студентов, но на самом деле сгенерированное алгоритмом. Ученые таким образом создавали ситуацию конфликта мнений испытуемой и толпы, а потом любовались активностью ее мозга с помощью МРТ. Когда испытуемые отвечали не как все, увеличивалась активность области, отвечающей за обнаружение внутренних конфликтов и ошибок поясной извилины, а центр удовольствия, прилежащее ядро, напротив, затухали. Когда через полчаса добровольцам предлагали оценить те же самые фотографии, они меняли мнение. Губы какие-то тонкие, нос несимметричный, не такая уж на картинке красавица, уверенно заключала испытуемая. Но в чем причина смены этих мнений? Когда мы идем не в ногу со всеми, наша поясная извилина как бы паникует. Центр удовольствия снижает дозу дофамина, а также активизируется миндалина, которая отвечает за страх, тревогу и агрессию. Можно сказать, что нам не очень-то нравится такая нейронная вечеринка. С работой мозга конформистов все относительно понятно, но есть ли те, кто не соглашается с мнением большинства? Существуют ли такие вообще? В том же исследовании с оценкой привлекательности оказалось, что люди различаются по силе возникающего сигнала ошибки. По активации поясной извилины и дезактивации прилежащего ядра можно было гадать, изменит ли испытуемое свое мнение в соответствии с мнением большинства. Так что некоторые люди менее конформны просто потому, что их мозг слабее реагирует на эти отличия. Есть заядлые нонконформисты, психопаты, чья неспособность соответствовать социальным нормам приводит к тюремному заключению. Эти психопатические черты могут быть связаны с нарушением передачи сигналов в центре удовольствия. И еще одно исследование показало, что у мозга людей, которые склонны к уникальности, поясная извилина гораздо тоньше, чем обычно.
можно допустить, что и сигнал ошибки в ответ на инаковость у таких людей будет слабее. Но не стоит путать нонконформизм и негативизм. Некоторые люди специально делают все наперекор группе. Им не важно, правы они или нет. Для них важно только сделать все не так, как другие. Человек может сегодня отказаться идти в кино, потому что весь класс собрался туда идти, а в другой день он будет говорить, что пошел бы в кино, а не в боулинг, потому что в этот раз группа решила пойти именно в боулинг. Такой феномен называется негативизмом. Негативизм – это когда человек сопротивляется давлению группы, активно отстаивает свое мнение, показывает свою независимую позицию, спорит, доказывает, стремится к тому, чтобы его индивидуальное мнение стало мнением всей группы. Он открыто заявляет об этом своем желании. Это тип поведения человека, не приспосабливающегося к группе, а стремящегося приспособить группу к самому себе. Такие люди на самом деле не свободны от группового давления. Да, они действуют не так, как все, но их задача сделать с точностью да наоборот. То есть они по факту зависят от конформизма. Они конформные люди, и ими легко манипулировать, чуть ли не легче, чем простыми конформистами. Другое дело – нонконформисты. Нонконформизм – это тип поведения, свободного от группового давления. Это самодостаточность в убеждениях, в суждениях, в ценностях и нормах. Такой человек не зависит от мнения большинства и не навязывает другим свою точку зрения. Эти люди расшатывают систему. Питер Тиль, соучредитель PayPal и инвестор Facebook, однажды сказал: в Кремниевой долине многие из наиболее успешных предпринимателей демонстрируют умеренную форму Аспергера. У них отсутствует ген имитационной социализации. Что ж, было бы интересно посмотреть на поясную извилину или прилежащее ядро нонконформистов в Силиконовой долине. Стив Джобс перевернул мир с ног на голову, когда представил iPhone. И ведь ему были чужды даже такие бытовые проявления конформизма, как мода. Он ходил в одних и тех же джинсах и черной водолазке. Илон Маск решил, что частной компании вполне по силам запульнуть человека в космос. Его SpaceX не просто запульнула, а сделала это на многоразовых корабле и ракете. Маску, в общем, тоже плевать на моду, да и на другие нормы. В конце концов, с женой они назвали сына XAsh-A12. Большая загадка социальной психологии, как это нонконформное меньшинство покоряет большинство. Одна из теорий говорит, что за большинством мы слепо и глухо следуем, но к информации от меньшинства присматриваемся и анализируем ее, то есть меньшинство может заставить людей задуматься. И все же не придавайте слову конформизм негативную окраску, словно человеку поддаваться стадному чувству было бы неловко и неуместно. Соглашательство – это неплохо. Проще жить в культуре, где все придерживаются каких-то единых правил, вроде остановки на красный свет, шагания на зеленый. Конформизм делает наш мир стабильным, он также необходим для приведения в действие коллективной мудрости. Мудрость толпы в 1906 году обнаружил британский ученый Фрэнсис Гальтон, когда попал на сельскую ярмарку, где посетителям предлагалось на глаз оценить вес быка. Средняя арифметическая ответов сотен проголосовавших отличалась от реального веса всего лишь на 1 фунт. А когда социолог Хейгел Найт попросила своих студентов оценить температуру в комнате, средний показатель мнения группы отличался от истины всего на 0,24 градуса. Несколько исследований показали, что коллективный разум дает прогнозы на 70-80% точнее экспертов и аналитиков. Так что мнение толпы иногда более точно отражает реальность, чем оценка одного индивида. И как мы говорили, эволюционные модели показывают, что в стабильной среде большинство ведет себя наиболее верно. Но вы заметили важную оговорку «в стабильной среде». Когда среда все время меняется, а сейчас мы живем именно в переменчивом мире, мнение большинства перестает быть адекватным. И это проблема. Мозг продолжает симпатизировать конформизму и сигнализировать об ошибке каждый раз, когда мы не соответствуем поведению группы. Иногда это не приводит ни к чему плохому, но иной раз может вызывать казусы или даже приводить к серьезным последствиям. Поэтому нам нужно придумать, что с этим можно сделать. И не забыть спросить мнение нонконформистов.
Про конформизм можно рассказывать еще очень много. Например, про эксперименты, которые ставили над людьми в 20 веке. Один из таких экспериментов – это когда испытуемого просили выдать якобы смертельный разряд тока человеку, и он соглашался на это, потому что того велел авторитетный ученый. А хотели бы вы узнать про психологию общения? Про то, как решать конфликты, убеждать людей? Хотели бы поучаствовать в тренинге по лидерству и вживую увидеть феномен конформизма? Для всех учащихся города Тюмени с 9 по 11 класс мы проводим школу юного психолога. Дату, время и место вы видите на экране. Это бесплатно. Это хорошая возможность отработать навыки настоящего психолога для того, чтобы понимать, как общаться с людьми и убеждать их. Отправьте этот ролик друзьям, позовите их на школу юного психолога. И помните, чем больше человек позовет вашего друга на школу юного психолога, тем больше шансов, что он придет. Не верите? Проверьте сами. А на сегодня у нас все. Следите за новостями, подписывайтесь в группу школы юного психолога. До скорых встреч!